Добрый день, дорогие друзья! Сегодня у нас радостный день. Май. Сдаем уникальную печь. Плюс на втором этаже сейчас все покажу. В общем, достаточно интересная. Дизайн на любителя. Но, как говорится, заказчик всегда прав. Что захотел, то и сделали. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Здесь мы находимся на втором этаже. Строим здесь. Пристроим. Вот здесь, обратите внимание, тоже труба. Это вот эта труба у нас, которая выходит из стены. Вот таким образом. Сейчас покажу, что внутри. Вот наша красавица, которая у нас выходит труба на улицу. Здесь изначально планировалась другая печь. Потом заказчик решил, что здесь такая будет смотреться лучше. Здесь пришлось тоже обыграть трубой под углом, чтобы входило, чтобы это более-менее вот так вот по диагонали печка смотрелась. Ну, интересная модель тоже. Дай вам Бог здоровья, заказывайте профессионалам. Всего вам доброго.